В конце мая в городе Александрия прошел первый этап чемпионата Украины по мотоспорту. Организатором соревнований выступила Мотоассоциация Украины. Неоднократный чемпион Украины, мотоспортсмен Петр Горбатенко, является одним из учредителей новой ассоциации. Добрый день. Хочу поблагодарить за то, что вы меня любите и даете мне слово. Вот. Ну, хочу пожелать вам Всем хорошего здоровья, это в первую очередь, потому что если вы будете здоровы и мы, то я думаю, что то дело, которое мы начали, наша мотоциклетная ассоциация Украины будет процветать и жить. Это наше общее дело, развитие мотоспорта в нашей стране, я считаю, что не должно стоять на месте, оно немножко тормозилось. Я думаю, если будет две федерации, будет конкуренция, кто-то должен лучше, кто-то хуже. Спортсмены будут выбирать себе путь. Хочу поблагодарить Василия Вениаминовича, вот, Леонид Николаевича. Это мэр города Желтые воды, который ежегодно проводит соревнования у себя. В том числе и участвуют мотоциклы с колясками. Вот. Пожелать тоже крепкого здоровья всем любителя мотоспорта желтых вот а насколько я знаю я там участвую каждый год весь город приходит спасибо им большое за поддержку ну и хочу чтобы дальше мы работали вот и в ближайшем будущем я думаю в августе месяце на день города провести четвертый этап кубка мотоциклетной ассоциации украины вот такие вот планы как бы у нас на будущее вот Хочу попросить всех, чтобы все приложили минимальные усилия проведению этих соревнований вот. и развивали этот вид спорта в нашей стране. Спасибо большое всем. Я бы хотел поблагодарить Петра Лутенко за добрые слова, сказанные в адрес желтых вод, организаторов проведения гонки в желтых водах. И, естественно, сказать, вас всегда с удовольствием ждем. Мы следим за вашими победами, мы радуемся вашим победам и всегда ждем, да, желаем успехов и всегда ждем вас в желтых водах. В первом этапе чемпионатов Александрии приняла участие и команда из «Желтых вод», представленная спортивным клубом «Юбилейный». Первые желтоводские мотокроссмены участвовали в данных соревнованиях, при этом показав довольно неплохие результаты. Сегодня находимся в Александрии, в первом этапе чемпионата Украины, в МАО. Федерации вышли из федерации, вступили в ассоциацию Европейского мотокросса. Трудно, конечно, не всегда тренируемся на таких трассах после своей. но впервые пока место у нас есть благодаря мэру, благодаря спонсорам, которые у нас есть в желтых водах, которые спонсируют поездки сюда. Ну, вот мы присутствуем на первом этапе Украины. Предоставляем слово главному судьи этих соревнований в Александрии. Добрый день, уважаемые зрители. Ну что хотелось бы сказать о проведении этих соревнований. Ну, наверное, начнем с желтых вод, поскольку, поскольку я там был главной судьей, как и здесь, мне очень понравилась организация соревнований, которые были организованы в желтых водах. Все то, что касалось обеспечения соревнований и обеспечения порядка, то есть все, все вопросы, которые было необходимо решить. Городская администрация и представители местных администрации в общем то организовали очень хорошо поэтому очень приятно было судить эти соревнования с точки зрения организации сегодня мы находимся в городе александрия где проходит один из этапов первый этап мотоциклетной ассоциации Украины. Это, в общем-то, новое спортивное образование. Будет оно иметь перспективу или нет, я не знаю, но, по крайней мере, то, что сейчас происходит, в общем-то, радует и есть перспектива. Поэтому я думаю, что в хорошей здоровой конкуренции между Федерацией мотоспорта Украины и мотоциклетной ассоциацией Украины будет только выигрыш мотоспорт. Поэтому, ну, как говорится, удачи новому образованию. Если брать, сравнивать организацию здесь, в Александрии, в Желтых Водах, то, в общем-то, оба соревнования прошли на очень хорошем организационном уровне. Поэтому стоит выразить благодарность как администрации города Желтых Вод, так и администрации города Александрии. Я думаю, что аналогичные мероприятия, которые будут проводиться в дальнейшем под эгидой городского головы города Желтые Воды и городских в города Александрии помогут в развитии мотоциклетного спорта Украины. Я бы хотел поблагодарить Градусова за те теплые, хорошие слова, сказанные в адрес города Желтой воды о проведении соревнований, которые у нас проходили 9-10 мая. И я думаю, что мы все-таки встретимся в ближайшее время. Я так понимаю, у нас будет скоро съезд МАО в городе Киеве 6 числа. Насколько сказать, у меня есть информация, город Желтой Воды будет принимать в этом съезде участие. Мы с Пироговым туда уедем. Я думаю, что мы один из этапов проведем в городе Желтой Воды. Вот именно чемпионат Украины по ассоциации МАО. Так что, если нам все удастся, то мы вас с удовольствием ждем. Желтые спасибо. воды желтые воды вас любят, не первый год вот знают. Так что спасибо за доверие. Очень благодарен спасибо. за приглашение. Алексей. Спасибо. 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 Большое. О прошедшем этапе чемпионата об организации и проведении соревнований в Александрии рассказали свое мнение и непосредственные участники. Профессиональные мотокроссмены высокого уровня. Неоднократные чемпионы, хорошо известные и желтоводскому зрителю. Наконец-то мы встретили нашего Морозова, не в желтых водах, так как ждали, встретили в Александрии, но ну, мы рады, что все-таки он у нас, что есть. 40 лет я езжу на мотоцикле немножко ну, не получилось посещению обстоятельств, приехать на прекрасную желтоводскую трассу, порадовать приятных зрителей, которые всегда и болеют за нас и, во-первых, болеют за всех спортсменов. Ну, где-то у каждого зрителя есть там свои любимцы, это приятно. И хочу даже сейчас поблагодарить за этот первый этап. Трасса прекрасно подготовлена. Немножко хотела нам погода испортить, и, как говорится, настроение, но э, Бог, наверное, увидел работу организаторов, желание спортсмена участвовать. Восстановилась э, воскресенье, сегодня хорошая погода, и мы порадовали зрителей своими прекрасными результатами. Что касается результатов соревнований, то желтые воды в командном зачете заняли четвертое место. В личном зачете в классе «Ветераны» второе место занял Василий Артюхов. В классе «ЧЗ» четвертое место взял Владимир Евтушенко. Также желтоводец Мингородский пришел четвертым среди аматоров. Кроме того, наши спортсмены в классах ЧЗ и любитель заняли два шестых и одно четырнадцатое место. Второй этап чемпионата Украины запланирован на июнь. Соревнования пройдут в Черновцах, где также примет участие желтоводская команда. А традиционные ежегодные соревнования по мотокроссу в желтых водах, посвященные Дню города и Дню шахтера, согласно решению руководства мотоциклетной ассоциации, будучи считаться четвертым этапом чемпионата Украины по мотоспорту в 2015 году.